Короче, всем здорово, столкнулся с такой проблемой, то что при езде и при активном нажатии на педаль хрустит внутренняя часть каретки. Моя каретка Pressfit, выглядит она только как одно кольцо с одной стороны и как второе кольцо с другой стороны. Я, если честно, весь интернет обыскал, чё, к чему и почему, как решить вопрос. Во всех телеграм-каналах уже написал, у кого может такая ситуация была. Но все же я, написал в чат GPT. Чат GPT мне посоветовал эту смазку. Почитал отзывы об этой смазке, то что у некоторых тоже такая же ситуация, как у меня с Pressfit. Может быть, у кого такая же ситуация была на моем видео. Можете, в принципе, если это поможет, можете, в принципе, купить такую смазку и сделать, как у меня. Покатаю 1, 2, 3 и потом, соответственно, скажу, работает эта смазка на самом деле или не работает. Велосипед сделал,
Как по итогу будет, я не знаю, с помощью этой смазки. Он дорого стоит, в пределах 8 евро. Доставка 12 евро мне обошелся. В принципе, если какие-то будут изменения, я напишу под описанием, есть эффект или нету. В принципе, если будет эффект продолжительный, то в любом случае оставлю это под описанием. Так что смотрите описание. Все, пока.